Сейчас я вам расскажу про тот кейс, который мы запустили не так давно. Это приложение Яндекс заправки Ровно месяц мы сегодня в Украине. Этот кейс мы делали по совершенно другому подходу. Давайте вместе пройдем и посмотрим, как на абсолютно живом реальном украинском кейсе все это выглядит. Итак, идея. Идея у нас заняла целых два месяца. Мы очень долго думали, а что же такое реализовать? В какой сфере нам двигаться? И мы... Решили двигаться в сфере перевода неких офлайн платежей, офлайн функций, которые вот оплачиваются всегда, ежедневно, повседневной жизни, перевести их в онлайн. У нас был прекрасный кейс Яндекс Такси, к сожалению, в Украине не работает. Яндекс Такси перевернул полностью подход к заказу, ожиданию, оплате такси, но, к сожалению, это только в России. Мы решили сделать что-то свое, что-то украинское здесь, основываясь на этом кейсе. Тогда мы еще не знали, что конкретно хотим сделать, но мы решили, что это точно должны быть офлайн платежи, которые будут переведены в онлайн с целью улучшить как-то, что упростить, что-то сделать лучше. Какую задачу мы хотели решить, мы не знали. Мы прошли по абсолютно разным категориям, например, категория покупки еды в ресторане или категория записи к коммерческому доктору. Все сейчас это происходит абсолютно в офлайне, стандартно, кэшем, карточкой, запись по телефону или там через интернет. Все не адаптировано. Мы подумали и поняли, что мы совершенно ничего не понимаем в этих категориях, зато мы отлично понимаем категории автомобилистов, потому что, будучи сами автомобилистами и имея массу приложений для автомобилистов, у нас есть данные, которые нам говорят о том, какое поведение у автомобилистов, что они, чем они вообще занимаются, как они живут. Мы решили делать приложение в сфере автомобилистов. Обратились к статистике, увидели, что в Украине ну, очень много автомобилистов, это 8 миллионов. Это огромная цифра. А продукт, который они потребляют ежедневно, это, конечно, топливо. Посмотрели опять-таки на ту же внешнюю статистику, увидели, что рынок топлива в Украине тоже огромен. Это 6 тысяч автозаправочных станций. Это 7,4 миллиарда гривен оборота ежемесячно. Представьте себе, какие это деньги. Если сложить все время, которое проводят автомобилисты за заправки ежедневно, это получается 450 тысяч часов. Я считаю, это примерно одна такая украинская жизнь. То есть целая жизнь проходит за заправками ежедневно. Мы тогда решили, что да, это будет сервис, который должен улучшить процесс, который не менялся уже годами, может даже десятилетиями. Все одно и то же. Приехал человек, вышел из автомобиля, стал в очередь, постоял, заплатил кэш, вернулся обратно. Зачем все это делать, если можно не выходить из автомобиля вовсе, если можно все сделать, сидя в своей машине? Окей, мы выбрали идею, у нас есть, на наш взгляд, очень успешная идея, нужно выбрать технологию, которая эту идею может воплотить в жизнь. Изначально мы хотели реализовать приложение на базе Яндекс Денег, принимать платежи при помощи Яндекс Денег, но у нас не было никаких протоколов общения с заправочными станциями. Когда мы решили посмотреть вокруг и поняли, что не только мы думаем в этом направлении, а ровно тот же функционал пытается реализовать и Приватбанк. Мы с PrivatBank давно уже сотрудничаем, решили объединить наши усилия, и вот буквально за две недели мы поняли, что огромный опыт Приватбанка в получении онлайн-платежей, в протоколах общения с заправками нам будет очень полезен. Мы со своей стороны считаем себя хорошим разработчиком мобильных приложений, которые, пользуются, которыми пользуются ну, буквально миллионы пользователей. Когда мы решили объединить свои усилия и пойти вместе, и запустить такой продукт, как Яндекс Заправки. Итак, у нас есть идея, есть технология. Что дальше делается в стартапах? Когда у тебя нет инвестиций, когда у тебя нет поддержки крупной компании, а у нас было ровно так, потому что на этом этапе доказать большому Яндексу, что приложение взлетит, что эта идея будет классной, что она сможет принести не только большое количество пользователей, а еще и какой-то заработок, было очень сложно. Мы решили разработать первую бету. Прототип занял у нас буквально полтора месяца разработки. За полтора месяца у нас был готовый продукт на айфоне, с которым можно было поехать на одну единственную заправку и сделать там, собственно, заправиться на этой заправке. На данном этапе мы решали одну самую важную проблему. Где мы будем делать это приложение? В Яндексе никто не хотел делать это приложение, потому что нужно доказать, что приложение, ну, как в любой большой компании, просто так не обоснуешь, что вот, да, продукт взлетит. Ну, мы решили обратиться к аутсорсу и сделали это, можно сказать, впервые. И на данном кейсе мы за полтора месяца сделали рабочее приложение за относительно небольшие деньги, абсолютно не обосновывая то, что оно нужно или не нужно, или как именно должно быть, да, оно было сырым. Интерфейс был не продуман. Ну, можно было поехать на одну заправку и залить себе топором. Это было очень круто. Мы поняли, что идея взлетит, что она очень успешная и решили двигаться дальше. Собственно, за полтора месяца iPhone версия. А теперь самый важный этап в жизни стартапа это показать и объяснить, что твой прототип чего-то стоит, получить под него инвестиции, получить под него разработку. Это заняло у нас целых 4 месяца. Мы делали настоящий бизнес-план, мы считали период заработка, мы считали аудиторные показатели, мы считали показатели по подключаемости партнеров. И все это дело защищали внутри большого Яндекса. Чтобы получить разработки, получить инвестиции, ну, мы пролили, скажем так, немало слезы пота, но в итоге получилось. С другой стороны, не запускаться же нам с этой одной единственной заправкой, там, где уже нас знали как, как, как самых лучших клиентов постоянно. Нам нужны были заправки. И эту часть на себя взял Приватбанк, и за длительное время Приват подключил достаточно большое количество заправок для старта. Это были далеко не все автозаправочные станции э, Украины, но мы стартапы, нам в принципе тут все равно. Мы запускаемся как есть за четыре месяца, месяца и за период уговаривания автозаправочной станции коллег высокопоставленных коллег из Яндекса мы поняли, что приложению вот такие жить мы его сделаем. Mm -hmm. Кстати, далеко не все автозаправочные станции захотели подключаться к нам на этапе старта, потому что многие не верили вообще в эту идею, что вот так будет ну, подъезжать человек что-то там на смартфоне и покупать бензин. Это не круто совершенно. Но когда мы начали углубляться в этот бизнес и понимать, что там на самом деле происходит, мы поняли, что дело не в том, что они не верят, дело в том, что основной заработок заправочных станций идет не на топливе, а идет на всяких кофеечке, сосисочках и все, что продается внутри. Поэтому они просто не хотят делать так, чтобы клиент не выходил из автомобиля. Они хотят максимально заменить его к себе в магазин. Мы пытались поменять полностью подход к заправке, но поехали дальше. Итак, мы договорились о инвестициях, получили разработку. Три месяца мы делали приложение. Приложение было сделано под две платформы, Android и iPhone, на трех языках, украинский, английский, русский. За этот этап мы прошли достаточно много проб и ошибок в дизайне. Это вот, ну, дизайн у нас занял очень много времени, потому что мы постоянно проходили сами этот цикл заправки. Сначала мы сделали злодень Яндекса, Потом поняли, что можно здесь и без залогина, потому что все слишком усложняется, если пользователю нужно будет еще логиниться в приложении. Сделали буквально в три клика процесс, когда добавляешь карточку, выбираешь колонку, выбираешь топливо и платишь. Все очень быстро. Мы этот путь проходили буквально каждый день, три месяца подряд. После чего мы ездили на ту самую одну единственную автозаправочную станцию постоянно пытались там заправиться, выявляли какие-то ошибки, какие-то стюпиды. И на этом этапе мы поняли, что нельзя давать пользователю заправиться, если не вставлен пистолет в автомобиль. Потому что изначально можно было заправиться просто из дому, заправить кого, кого угодно. Можно ошибиться, Иногда автозаправочные станции маркируют колонки таким образом, что ты выходишь из автомобиля, видишь, что там шестерка, на самом деле в системе это пятерка, и ты заправляешь шестерку, а шестерка это какой-нибудь абсолютно такой автомобиль. Когда мы придумали такую логику, что только после вставленного пистолета, на, котором, на колонке, где уже закончена транзакция, можно будет делать заправку. три эту логику. И опять-таки, спустя три месяца у нас было готовое приложение, в котором был обучающий экран в котором была хорошая продуманная логика, экран успеха, когда топливо уже полилось, экран не успеха, когда топливо вовсе не льется, такое тоже бывает. Все это было сделано буквально за три месяца. Я считаю, что это очень быстро. Никогда в Яндексе большом так быстро приложения не делались, как минимум, потому что циклы разработки, они рассчитаны на многомиллионную аудиторию, циклы разработки, тестирования, все идет, идет интерактивным процессом. И если эту логику разрабатывать в рамках такой большой компании все бы затянулось на годы. Окей. У нас есть приложение. Кажется, что его можно запускать. Кажется, что оно работает. У нас есть какое-то количество подключенных заправок. нужно протестировать. Месяц у нас заняло полевое тестирование, и тут началось самое интересное, потому что мы никого не предупреждали о том, что будет такая, такая штука, с которой можно приехать и не выходить из автомобиля. Тут начались действительно крутые вещи. Нам вызывали милицию, люди в прямом смысле прыгали к нам на капот, потому что не видели никаких легальных причин того, что топливо льется в бак нашего автомобиля. Были разные случаи, мы объясняли с этой милицией, писали протокол, объясняли, что такие деньги ушли, это проверялось по эквайрингу, там очень было много всего веселого, был один еще такой момент, на одной из киевских заправок мы подъехали в очередной раз заправляться, стояла такая девяточка, и сидели ребята кавказской национальности. Один из них вышел, увидев то, что мы просто не выходя из машины, что-то делаем, и топливо льется, подошел и с таким вопросом, брат, расскажи, что ты делаешь, пожалуйста, я тебе денег дам, как ты это делаешь, это топливо там льется. Ну, мы тоже объясняли человеку, что все легально, все честно, магии нет, магия только в технологиях, деньги мы за это платим. Тестирование прошло, Время запуска 22 апреля, мы запускаемся. И опять, как стартап, не все прошло так гладко. К сожалению, в App Store наше приложение не прошло модерации По очень банальной причине. Если тут есть мобильные разработчики, не знают, что в Google Play пройти модерацию достаточно просто. А в App Store они берут около двух недель на то, чтобы проверить функциональность приложения. А тут было то же самое. Человек из Калифорнии модератор зашел, скачал приложение на английском языке, прочитал, что оно делает, вообще, как оно работает, сделал заправку, и у него, конечно же, экран не успех. Извините, в Калифорнии здесь нельзя заправляться, он просто взял и После этого целую неделю мы поднимали для него виртуальную заправку, для того, чтобы с Калифорнии можно виртуально понять, что приложение работает, бензин таки льется. спустя неделю у нас было уже две версии, слава богу, мы запустили. Сейчас вот месяц прошел с того момента, как заправки работают в Украине. В лучших традициях стартапов за день перед запуском мы решили снять такое видео, вид промо-видео, можно так сказать, нашего приложения. Опять-таки, в большом Яндексе никогда мы не сделали такое видео. Да и в принципе мы не разрешили таким заниматься. Но мы стартап, мы делаем в принципе что хотим, мы можем делать это быстро. Я сейчас вам покажу это видео, мы его сняли на одной из киевских заправок, может даже кто-то узнает ее. Так, что-то, что он сделал вот так, по-моему, все сделает очень круто. 21 апреля, улица Щусева, заправка NG. Прямо перед запуском сняли. Собственно, какие выводы мы сделали, запуская это приложение? Что когда ты стартап, ты гораздо гибче, ты можешь быстрее реагировать на всякие изменения. Ты буквально в реальном времени можешь эти изменения делать. В рамках большой компании это практически невозможно. Все проходит очень сложно, итеративно, нужно все это коммитить ввязаться в сроки, в какие-то там планы. Здесь все это было не так, и поэтому мне кажется, что такой подход точно нужно использовать, и в Украине мы его точно будем использовать дальше, хотя бы иногда. Приложение работает уже месяц. Давайте посмотрим, что, что случилось за месяц. У нас 1200 подключенных заправок, 15 тысяч установок, совершенно без рекламы пока что, только реклама, пиар на запуске был. И 60 тысяч заправленных литров уже сейчас есть через приложение. Люди пользуются, оно им нравится. По-моему, стартап удался. Мы будем его развивать и дальше. Спасибо большое за внимание. Если будут вопросы...